Здравствуйте, друзья! Вы на моем канале Катерина Шурм о вязании для начинающих. Сегодня я хочу связать с вами вот такой вот красивый ажурный узор. Это его лицевая сторона. Вот так вот выглядит изнаночная сторона. В этом узоре раппорт 16 петель плюс 2 кромочные. И дополнительно мы еще набираем 9 петель. И высоту 8 рядов. Вот такой вот он красивый. Видите? Подходит для вязания плечевых изделий, женских, детских, а также для любых аксессуаров. Хоть в шарфик, хоть палантин, хоть в шапочку. То есть и даже для носочков этот узор очень даже хорошо подходит. Давайте начнем его вязать. Для образца я набрала 27 петель. То есть здесь 16 петель раппорта, 9 петель дополнительных и 2 кромочных. И первый ряд мы с вами начнем вязать таким образом. Кромочную мы снимаем, не провязывая. Дальше делаем накид. И 2 петли следующие мы провязываем за заднюю стенку одной лицевой. То есть 2 петельки мы провязали вместе. Дальше 2 петельки изнаночных. И начинаем вязать наш раппорт. 3 изнаночных. 2 вместе за переднюю стенку одной лицевой, чтобы у нас наклон получился вправо. Накид. 1 лицевая. Накид. Дальше 2 петельки за заднюю стенку провязываем одной лицевой, чтобы у нас наклон получился влево. Дальше 1 изнаночная. Следующие 2 петельки мы провязываем за переднюю стенку одной лицевой. Накид. Лицевая. Накид. И 2 петельки провязываем за заднюю стенку одной лицевой. Дальше у нас 2 изнаночные. Все, мы связали раппорт. И дальше у нас идут петли, которые для симметрии. 3 изнаночные. 2 петельки мы провязываем за переднюю стенку одной лицевой. Делаем накид. И кромочную мы провязываем изнаночной. Все, мы связали первый ряд нашего раппорта. Переворачиваем на изнаночную сторону. И все петельки мы провязываем так, как они на нас смотрят. То есть накид мы провязываем изнаночной, следующая изнаночная, дальше лицевая, снова лицевая, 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 изнаночная. Накид мы провязываем изнаночной, снова изнаночная, накид изнаночной. Провязываем так, чтобы у нас образовывалась дырочка. Изнаночная. Дальше идет лицевая, изнаночная. Накид мы провязываем изнаночной. Следующая изнаночная. Накид изнаночной, изнаночная. И дальше у нас идут 1, 2, 3, 4, 5 лицевых. 1, 2, 3, 4, 5. И снова изнаночная, накид изнаночной. И кромочная у нас тоже провязывается изнаночной петлей. Все, ниточку подтянули, если расхлябалась. Все, мы связали 2 ряда нашего раппорта. Вяжем 3-й ряд. Кромочную снимаем. И у нас следующая лицевая. Накид. 2 вместе за заднюю стенку одной лицевой. И 3 изнаночных. 1, 2, 3. Дальше 2 петельки за переднюю стенку одной лицевой. Накид. И 3 лицевые. 1, 2, 3. Дальше накид. И следующие 3 петельки нам надо провязать так, чтобы вторая петля была у нас
центровая. Как мы это делаем? 2 петельки вот так подтягиваем и, не провязывая, переносим их на правую спицу. Они у нас повернулись. И мы снова их переносим на левую спицу. Все. И теперь следующие, вот эти две и следующую мы провязываем одной лицевой. Все. И у нас получилась вторая петля, она вот главная здесь в центре. Дальше накид, 3 лицевые, накид, 2 вместе за заднюю стенку, одной лицевой, 3 изнаночные, 2 вместе за переднюю стенку, одной лицевой, накид, 1 лицевая и кромочная изнаночной петлей. Все, мы связали 3-й ряд. Дальше у нас идет 4-й ряд изнаночный. Мы провязываем точно так же, как мы вязали 2-й ряд. То есть, если у нас здесь лицевые петли, то мы вяжем их лицевыми. Если мы видим изнаночную, мы провязываем ее изнаночной. Все накиды мы провязываем изнаночной, чтобы у нас образовывалась дырочка. Давайте еще раз вместе провяжем. Дальше будем потом вязать самостоятельно. Кромочную снимаем. Видим изнаночную. Провязываем изнаночной. Накид изнаночный. Дальше снова изнаночная. Дальше у нас идут лицевые. 1, 2, 3. Дальше изнаночная. Накид изнаночный. Снова изнаночная. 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 Накид изнаночный. Дальше снова изнаночная. Накид изнаночный. Снова изнаночная, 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 накид изнаночный, снова у нас изнаночная, и дальше 1, 2, 3 лицевых, 1, 2, 3 лицевые. Дальше у нас идет изнаночная, накид мы провязываем изнаночной, изнаночная, и кромочную мы всегда провязываем изнаночной. Вот, мы связали 4 ряда, это наша изнанка. Это лицевой ряд. И дальше мы будем вязать 5-й ряд. 5-й ряд. Кромочная. Мы ее снимаем, не провязывая. 2 лицевые. Накид. Следующие 2 петли провязываем с наклоном влево. То есть за заднюю стенку провязали одной лицевой. Дальше изнаночная. Следующие 2 петли за переднюю стенку мы провязываем с наклоном вправо. Дальше накид, лицевая, накид, 2 следующие петли, накид, 2 петли вместе за заднюю стенку одной лицевой, и дальше у нас идут 5 изнаночных. 1, 2, 3, 4, 5. Дальше мы 2 петельки провязываем за переднюю стенку с наклоном вправо, накид, лицевая, накид, 2 петельки за заднюю стенку одной лицевой, изнаночная, 2 петельки за переднюю стенку одной лицевой, накид и 2 лицевые, и кромочная изнаночной петлей. Все. Изнаночный ряд провязываем так, как мы видим петельки. Лицевые лицевыми, изнаночные изнаночными, накиды провязываем изнаночной петлей, чтобы образовалась дырочка. Мы провязали 6 рядов. И сейчас мы будем вязать 7-й ряд. Кромочную снимаем. Дальше вяжем 3 лицевые. Накид. И нам снова надо провязать 3 петли вместе, чтобы вот эта вторая петля была сверху. Мы снимаем 2 петли вот таким вот образом, начиная со второй. Подхватываем вторую, первую. Снимаем, не провязывая. Перенесли на правую спицу и снова возвращаем их на левую.
И теперь вот эти две и следующую третью мы провязываем одной лицевой. Все. Дальше накид и 3 петли лицевые. 1, 2, 3. Накид. 2 петли следующие мы провязываем за заднюю стенку с наклоном влево. Следом идут у нас 3 изнаночные. Следующие 2 петли мы провязываем за переднюю стенку одной лицевой. Накид. 3 лицевые. Накид. И снова нам надо провязать 3 петли вместе, чтобы вторая петля была центральной. Переснимаем 2 петли на правую спицу, переносим их обратно на левую спицу и 3 петли провязываем одной лицевой. Все, вторая петля у нас сверху. Дальше идет накид и 3 лицевые. 1, 2, 3. И кромочной изнаночной петлей. И 7 ряд мы провязываем так, как на нас смотрят петельки. Кромочную снимаем и вяжем изнаночные изнаночными, накиды изнаночными, чтобы образовывалась дырочка. Дальше мы видим лицевые, значит мы их провязываем лицевыми. Изнаночные и накиды изнаночными. И кромочную мы провязываем изнаночной. Все, мы связали наш раппорт, который состоит из 8 рядов. В раппорте у нас 16 петель плюс дополнительные петли. И вот это вот наш узор, наш раппорт. Вот так вот выглядит узорчик. А это то, что мы с вами вот провязали. Вот так. Друзья, если вам нравится, как я снимаю для вас мастер-классы, как я показываю узорчики, как они провязываются, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал, если вы еще не подписались. Всем желаю творческого настроения и вдохновения. А на этом я буду заканчивать и жду вас на своем канале Катерина Шурм о вязании для начинающих. Всем пока-пока!